как светил радушен в Москве благоверный царь Алексей, царь Михайлович. Народил он Бог царевича, царевича Петра Алексеевича, первого императора на земле. Как и все-то русские плотнички. Да что плотнички, сами мастеры и колыбель люльку делали. А и нянюшки-мамушки, сенно-красные девушки, во всю ноченьку не спали, сороченьку вышивали, по белому бархату, а не красным золотом. А тюрьмы с покаянными они все открывались. Базарские они все растворялись. А князи бояре спирались, съезжались, а дворяне сходились. Да и весь народ божий на миру пьют, едят, прохлаждаются. Да уда веселье на великой радости. Не видали ли, как дни прошли? Бою! Прошли для молодого царевича. Святого Петра Алексеевича! Святого Алексеевича! Первого императора! Первого императора! Николашеньку, да сполюблю я дружка Сашеньку, да я теперь тенияшку люблю, да крыши миру на рубашку куплю, да еще пуговки немецкие, шили девки деревенские. Милый Сашечка подарочек принес и на шеечку повесил мне часы. А в летнее осеннее время царь-то ходит пешком. Летом в кафтане, а на... Иван Малый Афанасьев, где ты, курвец, зубной порошок похлал? Поди глянь! И постелю прибери! Не досадил ли я вчерась кому? Мне от вас никакой тесноты и обиды не было, государь-царевич. Ты что? Ты что? Что? И не говаривал я вчера, пьяного чего? Как да не говаривали? Говаривали? Говаривали, что как время без батюшки будет, на кол меньше кого, Толстого и иных прочих посадите. Здорова вам была бы червь. Ты, чтоб этих слов моих напрасных не сказывал, а будет и скажешь, будет и скажешь. Ведь тебе-то, дураку, не поверят? Не поверят! Я запрусь! Запрётесь! А тебя стану! Чего? Пытать! Чего будут? Ты же дурак! Пытать! Чё, говори, кому скажешь!
Нет, да нет, нет! Ты дурак! Доброго здоровичка, государич. Ты меня нонче не ожидал? Как-то не ожидал. Послано за тобой. Да ты, слава богу, сам прежде явился. Купчу на Афросинью принес. В крепостях братних, которые у него в Москве, купчей не найдено. Я ж приказал. Государич, ваше высочество, крепостную сию, работную девку мою и Ефросинью Федоровну в недоумении лишь можно созерцать при вашем высочестве. Я тебя, Вяземский, уже бивал шлепами. А ты блудному овцу? Так ведайте же, что я на Ефросинье женюсь! Пошел вон отсюда! Ага. Иди! Понял. Ведь и батюшка мой такое учинил. Я, однако, прежнюю свою жену законно похоронил. А батюшка мой с матушкой моей развелся, в Суздаль затащил и с ливонскую крестьянкой живет! Марта из Скавронской, переименованный в русскую царицу Екатерину. Государь, ваше высочество, допустимо ли столь беспокойные рассуждения об особе царствующей Божьей помазанницы? Что? Что? Помазанницы Божьей? Да она же три веры сменила, как чулки шелковые парижские. Была сперва в лютерстве, потом в католицстве, но не в православии. Государич, ваше высочество, но не за такими речами смотрят. Кто смотрит? Но не такие времена, что холопы на бар извет несут, да изветные-то деньги получают. Хамова колено! Чего говорить? Я буду прочь! Ты мне... Понял. Ты мне, циркель немецкий, про русского нашего простолюдина такое не моги. Каждый наш крестьянин белосадский есть души нашей одушевленный кон. Радостно! Мне сие слышать, государь-царевич. Хорошо, что наследство... Без любви не хочешь. Через одно лишь золото слезы не текут ли? Отец я! Ох, как я без тебя истомился! Как ожидал! Я никому, кроме тебя, духовника моего, исповедоваться не хожу. А накопилось много, душа тяжела, изнемогаю. Господа, государь объявил мне уважение, вручив наследника как залог будущего благоденствия народа нашего. Поди прочь, Вяземский, надоел ты. Вы меня не можете от двора отделить, поскольку я назначен именным указом государя. Поди прочь, сука, мразь! Сука, мразь! Мразь! А, мразь! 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 Устал я, отец Яков! Нервами заболел! Батюшка меня в Москву отпустил, как бесполезную вещь. Отсюда я без его слова выйти не могу.
батюшка хотел сделать меня солдатом, утвердить во мне вкус к жестокому ремеслу. А я море не люблю, войну не люблю. Дед твой, Алексей Михайлович, тишайшим прозывался, а православие от унии защитил, Киев добыл. Но не же столько русской крови льется из-за гнилых шведских болот. В чем же спасение? В чем? В перемене царствования.